Знаете ли вы препарат, который может объективно навредить ребенку во время лечения? Это препараты-муколитики, препараты, которые должны разжижать мокроту, и они действительно ее могут разжижать, но в то же время они увеличивают количество мокроты, количество слизи, и, как правило, это приводит к ухудшению состояния ребенка. Кашель может длиться дольше, кашель может быть сильнее, ребенок может больше закашливаться, и в целом это может даже привести к такому осложнению, как пневмония. То есть сами муколитики в некоторых случаях могут ухудшать течение болезни и даже вызвать пневмонию. Что же можно делать до осмотра врача при кашле? Можно промыть нос солевым раствором, так как очень часто насморк является причиной кашля у детей, и промывание носа очень часто купирует кашель. Если же это не помогло, то не забывайте про теплое питье, увлажнять воздух дома и проветривать помещение, а также все-таки прийти показаться, потому что иногда это могут быть бронхиты, пневмония или ларингиты, и, соответственно, подход к лечению будет разный.